Друзья, мне вот некоторые пишут комментарии. Я вот знаю, как выглядят бездомные кошки. Я всю жизнь кормлю там, пятое, десятое. Родные мои, кому не устраивает, хочу сказать, мне пишут, а тут домашние кошки ухоженные, попрошайничайте там, что это, типа на них зарабатываете деньги. Дорогие мои, хочу повториться, 5 котов, они не мои, это моего дяди, который сейчас в психиатрической в больнице, на лечении, у него нет почки, отрезан пол желудка, вот. У него эпилепсия, друзья. Эти кошек, когда его забрали в больницу, они голодовали 3 месяца, они были худые, кости и кожа, на них были колтуны. Вот у него и у его новобрата мы возили в салон. За свой счет я их стерилизовала, кастрировала. И, ребятушки, почему они у меня должны быть худые и неухоженные? Они у меня живут больше полугода, они у меня живут. Я их вычесываю. Понимаете, я за ними ухаживаю, они меня любят. Почему они у меня должны быть как худющими, там, а мне что, их доводить, чтобы просить деньги, чтобы чтобы они были худющие и грязные? Бред-то уж не несите, ребята. И хочу одной женщине сказать, кто обозвал моих детей уродами, извини меня, посмотри, пожалуйста, за собой. Вот из-за таких, как ты, потом животные ходят по улице. А мы не бросаем животных. Я столько километров проехала в одну сторону, столько в другую, забрала их. Хотя я знала прекрасно, что у меня крупный щенок Ньюфаундлер, который весит 70 килограмм. Плюс у меня еще был маркиз и барсик. Потом я еще у брата забрала Леона, и хорошо, что я его забрала. Ни капельки не жалею. Друзья, прекратите нести чушь. Сначала посмотрите, пожалуйста, видео, где я всю правду рассказываю. Я болею уже сама 4-й год. С 19-го года, 26 октября в 16:00 с чем-то мне вызвали скорую. У меня пролонгированная депрессионная реакция. Ребята, я не побоялась, я их забрала, потому что их люди... Деревенские люди, чужие, которые не имеют отношения к моему дяде никак, били их палкой, хотели их выловить и утопить, и отравить. Так нельзя. И прекращайте, пожалуйста, обзывать. Не нравится, проходите, пожалуйста, мимо нашего канала. Я не допущу, чтобы они у меня были голодные. Я у людей обратилась, я попросила, я им сразу сказала, да, я у вас попрошайничаю, друзья. Я не хочу, чтобы они у меня умерли с голоду. Пожалуйста, помогите прокормить, пока у меня дядя в больнице. Он находится в Санкт-Петербурге, в психиатрической больнице. Друзья, нельзя так оскорблять, нельзя, бумеранг вернется. Бог все видит. Обзываете, мошенница. Мы знаем, какие должны быть коты бездомные. Одна написала. Они худые должны быть, кости до кожи. Они должны быть неухоженные. Они у меня живут больше полугода. Я что, их буду морить голодом специально, чтобы людей клянчить деньги? Вы что, совсем с ума сошли? Конечно, они у меня будут ухоженные. С чего они вдруг у меня будут неухоженные? Ребятки, это вообще, это кошмар какой-то. Я еще раз говорю, пожалуйста, гнилые языки оставьте при себе. Проходите мимо, кому что-то не нравится. Я их спасла, и слава Богу, что я их спасла от беды. И мы дождемся хозяева с больницы, хозяина. И будет видео обязательно, как он встречается со своими детками. Прекратите уже ерунду нести, бред всякий. Кто не любит котов, так проходите мимо, пожалуйста. Не надо оскорблять их уродами. Из-за таких людей потом, вот, пожалуйста, потом люди ходят действительно по улицам и собирают, помогают животным. Потому что есть такие скотины, которые наберут сначала, а потом бросают. И это вы мне говорите. Я с самого детства этих котов собираю и помогаю и отдаю. А этих я отдать не могу, это моего дяди. И своих я отдать не могу, это мои.
А щенок крупный Ньюфаундленд, он взятый, потому что мне помогает, потому что у меня такой диагноз, и он мне хорошо помогает. Он меня будет кушать. Он меня будет, когда надо, когда таблетки. Он все свое время, все знает, когда что и когда. Пожалуйста, ребята, у кого гнилой язык, проходите мимо. Есть такие, я не обобщаю. Мало ли что у вас там, да мне хоть у вас по 20 котов, а меня это не волнует. Я обратилась за помощью к всему миру, к людям, к вам, чтобы мне помогли прокормить животных, пока дядя в больнице, потому что у меня 2 детей, у меня дочке 12 лет, сыну 5 лет. Я не вытягиваю, у меня таблетки дорогие. Ну разве можно так оскорблять? Друзья, мошенницы, между прочим, они не отчитываются по чекам, а я все отчитываюсь до каждой копейки. И выкладываю видео, кто мне помогал, и пишу, кто мне помогал. Имейте совесть, пожалуйста. Прекращайте оскорблять. Бог все видит, Бог все слышит. Я никому не желаю никогда зла, никому не желаю. Бог есть на это, Бог рассудит. Так что, друзья, пожалуйста, прекращайте уже нести полную ересь. Кто не знает, посмотрите видео, там все написано. Зайдите в Телеграм, там тоже написано, что я попрошу помощи. И я не скрываю, что я попрошайничаю. Да, я попрошайничаю, потому что у меня нет сейчас возможности прокормить столько детей. 8 котов и крупного Ньюфаундлера. Прекращайте, пожалуйста, в душу срать, и так плохо. Да, Мунайка, скажи, мы дождемся хозяина, и скажи, все будет у нас прекрасно и хорошо, скажи, да, зайка моя. Вот так вот, друзья. Спасибо огромное, что смотрели это видео. Кому это видео нравится, поставьте лайк, друзья, потому что я не из головы это беру, это действительно мне пишут. И вообще, это такой бред, я вообще просто в шоке. Спасибо огромное. Спасибо, друзья, спасибо.